Ой, ой, искорка. Доброе утро. Я так хорошо спала. Теперь хочу крылья надеть. Надевай. Ой, почему выключился свет? Не понимаю, почему выключился свет и что-то там где-то. И похоже это крылья. Искорка. Тут в крыльях. Да. Почему выключился свет? Опять выключился свет. Да что с того, что выключается свет? Дело в том, что мы вместе. Вот, опасности, например. Киты. О, фу. Не говори. Микроидеалы. Фу. Я хочу ее увидеть, это мне страшно. Ты не бойся. И так-то что она улетит. Свет. То ей там будет понравиться увидеть другие. У них сестры. Да. Ну да. Давай приготовимся к летону. Давайте. Так, приготовились. Да. Сейчас приготовились. Крылья где-то. Скоро уже искорка. Скоро. Вот. Так, да, точно. Готово. Круто. Темно еще немного. Так, буду. Ну что, я плетаю немного. А ты следующего, потому что по очереди договорились. Да. И мне нравится летать. Летался. Я тоже летаю. Утром. Хорошо. Крылья в целом порядке пока что. А вы... Не знаю что.